Началось э, событий на Майдане, революции э, гидности в 2014 году, когда подавляющее большинство молодежи, субкультурной и просто э, фанатского общества, заключили перемирие между собой и собрались в Киеве отстаивать э, национальные интересы, интересы страны. После чего, после окончания революции. Янукович убежал и на страну пошел второй удар, это антитеррористическая операция. Я принимал участие в формировании первого волонтерского фонда, который вообще образовался на территории Украины, он был в Днепропетровске. Фундаментом этого всего волонтерского фонда были футбольные фанаты Днепропетровска. Тогда было все очень просто. Мы после событий на Майдане пользовались очень большим доверием. То есть кредит доверия нам был не ограничен и есть в данный момент. Люди нам доверяли и понимали, что именно мы можем что-нибудь изменить. И первая мысль была это сформировать волонтерский фонд. Когда люди к нам приходили, они без всяких упреков оставляли деньги, средства, какую-то гуманитарную помощь, то есть банально приходили даже бабушки и дедушки, там, варенье оставляли, чтобы мы передавали куда-нибудь ребятам на передовые рубежи. Мы недолго функционировали в этом русле, буквально месяц-два, вот, после чего поняли, что мы все здоровые ребята, у нас есть руки и ноги, и мы можем пойти и своей грудью там стать на, на, на рубежи. И вот так вот я оказался в добровольческом батальоне, Тогда еще батальоне это Азов. С самого начала я оказался а, на сборе в Киеве, после чего мы все выдвинулись а, на территорию Азовского побережья в Мариуполь. Там заняли Мариупольский аэропорт вместе с Национальной гвардией Украины, вместе с ВСУ и еще частью добровольческих подразделений. Это май месяц 2014 года. Потом первые события в мае месяце, когда оккупировали часть 3057 в самом Мариуполе, террористы заняли, террористы группировки ДНР заняли милицейский участок. Ну и мы, как добровольцы, вместе с военнослужащими, которые стояли в окружении, а, именно АЗОВ проводили зачистку в городе Мариуполе. Это уже был первый месяц лета. Сложность была в том, что операция происходила в, в центре города. А, ожидать удара можно было с каждого окна, с каждого угла и так далее. А, была оцеплена центральная улица города, после чего мы постепенно проникали в эпицентр а, всех событий. Это... Полицейский участок, полицейский участок в центре города, который был полностью оккупирован террористами. По периметру всему стояли блокпосты и заграждающие там заборы, мешки, заграждающие сооружения, которые были заминированы. То есть все, что мы могли сделать, это подавить огнем и не знаю, на таком сланге выкурить оттуда противника. Что в принципе и получилось. Мы подавили огнем, окружили их, и под этим давлением они были, они были за, загнаны в угол э, за статы врасплох и извлечены из этого здания. Около 40 террористов были обезврежены и увезены. И увезены. Дальше мы как подразделение. Э, Остановились в Мариуполе. И на всем фронте следовало многочисленное количество военных мероприятий. Первая из них это была, была зачистка Маринки в 2014 году. То есть это заход в Маринку именно украинских силовиков. Первыми заходили добровольцы. Не знаю, потому что не жалко было или потому, что добровольцы были слишком мотивированы. Именно Азов, мое подразделение, в котором я служил, заходило первое в Маринку. Сейчас Маринка, насколько мы знаем, находится под украинской юрисдикцией, и сейчас там стоят украинские войска, украинские силовики. Тогда это была довольно-таки авантюрная операция, потому что мы заходили только пехотными силами, опять же, заходили в город, где можно было ожидать с любой стороны противодействия, попадали в засады. Очень много ребят потеряли в первом же сражении, в первом же бою. Когда Дебальцева начали замыкать в котел, нами штабу было предложено это, опять же, наша инициатива. Было предложено разорвать это Дебальцевское кольцо и логистику разбить, которая шла со стороны Мариуполя. То есть э, техника, которая шла, чтобы она не доходила и больше растягивалась на, на, на нашу сторону. Тогда, 12 февраля, мы начали контрнаступление по всей линии. Мы за сутки выровняли линию. От Толоковки, Павлополя, Коминтерного, Линии ли до Саханки и Широкина в том числе выровняли линию фронта. То есть мы за один день продвинулись на 45 километров вперед и заняли эти позиции. К сожалению, поддержки мы тогда не получили от э, збройных сил Украины на некоторых позициях, которые мы отбили, на которых мы зафиксировались, они а зашли их заняли. Некоторые позиции были были просто оставлены, такие позиции как Павлополь и так далее. Но и остановились именно на позиции Широкина, потому что ну, это скорее всего из-за того, что на Широкина были более яркие бои. В Широкина происходили бои, где контакт э, противостоящих сторон был не более 30 метров то есть это действительно э, были такие сражения в городе. Широкина не имеет никакой стратегической важности по сравнению с населенными пунктами которые находятся выше в широкино просто соприкоснулись очень сильные силы, которые мы заняли мы находились тогда на неприступных позициях которые подготовили еще в 2014 году. И тогда тоже не получили поддержки от збройных сил Украины. То есть мы уже зашли на свои старые позиции. Они были абсолютно доминирующие, находились на высоте, а, а как все Широкина находилось в Низине. То есть само Широкина не было под контролем, были заняты высоты, которые контролировали Широкина. Демолибизировался я довольно-таки недавно, зимой этого года. По каким причинам? Я не скажу, что мотивация моя пропала или там мне надоело. В данный момент все добровольческие подразделения были отведены на вторую линию обороны. На вторую, даже третью линию обороны. Суть перебывания добровольческих подразделений в данный момент бессмысленна, потому что именно этих людей, как более мотивированных, как более усердных, отодвигаются с переднего, с переднего плана, чтобы работали такие договоренности, как Минск-1, 2, 3, там, какой сейчас, я не знаю. Почему я ушел? Я не ушел, я остался в движении. Мы сейчас в данный момент строим новое движение, которое поможет осуществить все наши цели. Как все выглядит и как, как я все понимаю, и как действительно все понимают люди. Все, что происходит на востоке Украины в данный момент, это война. Но вся эта война проигрывается не на передовых рубежах. Вся эта война проигрывается в Киеве. По ощущениям. Я за это короткое время побывал в Киеве, на Западной Украине. Я сам из Днепропетровска. Разные ощущения у людей. Например, Днепропетровская область, да, она вся пропитана э, той ситуацией, которая происходит на Востоке. То есть это уйма волонтерских движений, э, больницы, которые принимают военнослужащих. Это та атмосфера даже, которая стоит в, в области. Уезжаешь подальше, ничего не происходит, все хорошо. И э, о антитеррористической операции слышат, как о чем-то, что происходит, и непонятно, как это решится. Но по факту каждый день гибнут люди, каждый день какие-то противостояния, каждый день э, большое количество скорых едет именно с той территории на нашу. И эта ситуация, она не должна остаться вот такой консервативной и неуслышанной. Также к этому всему... Э, мы очень много времени проводим за тем, что подготавливаем э, молодежь. Подготавливаем молодежь не с той стороны, что мы учим их держать в, ру в руках оружие и так далее. Мы их подготавливаем морально, подготавливаем их с помощью, э, довольно-таки откровенно это можно назвать, проукраинской пропаганды. То, чтобы они понимали то, что они живут в Украине и то, что сейчас происходит на Востоке, так или иначе решит судьбу Украины. Она останется Украиной, либо мы останемся каким-то пригородом Москвы. В данный момент конфликт заморожен. Мы это все видим. То, что позиции украинских войск находятся на своих местах, мы не двигаемся вперед. Как я вижу, конец этой интересистической операции, которая является по факту войной. Нам предлагают очень много разных вариантов событий. То, что на Донецкой и Луганских областях будут баллотироваться исключительно патриотические силы. Нам обещают какие-то льготы для кого-то, чтобы там было все хорошо. Но единственное условие, на которых может могут пройти конституционные выборы, это условие, если Украина вернет все свои границы на свои места, то бишь потерянные Луганские и Донецкие области вернутся полностью под юрисдикцию Украины. Туда, зайдет, туда зайдут силовики службы, то есть это МВД, Нацгвардия и так далее. И только после этого есть смысл о чем-то разговаривать, о каком-то примирении и о каких-то выборах. Я не думаю, что все так решится, все так просто, как я говорю, что мы вернем границы, проведем выборы, и все вернется на круги своей. Я думаю, Украина на ближайшие лет пять обречена этим конфликтом. И все не будет просто так, что они уедут. Нам придется идти вперед, придется это все забирать и уничтожать. Я никогда не представлял себя военным. Никогда не хотел стать военным. Никогда не понимал и никогда в руках не держал оружие. Та ситуация, в которую я попал за эти два года, изменил мой характер дисциплинировал меня. И, и я теперь четко понимаю то, что мне нужно, и то что, то, что нужно нашей стране. Когда именно в Днепропетровске, именно под Днепропетровским облсоветом, советом, я не участвовал в никаких акциях, там, мероприятиях, которые проводились в поддержку Украины, но когда я видел возле облсовета имперский флаг, который развивается на воздухе, я понял, что тут что-то не то. Историю я учил, историю я понимаю, историю я знаю. И ни в коем случае я не хотел, чтобы наша страна, наш город, в первую очередь, в первую очередь наш город отказался вот под колпаком имперских войск, которых, которые тогда пропагандировали очень сильно в 2014 году. И вообще Днепропетровск сватали столицы Новороссии, как центр Донецкой, Харьковской и Луганских областей. После этого я понял, что если я хочу жить в свободной стране, если я хочу жить в Украине, так или иначе мне придется за это стоять. И после этого я понял, что это действительно моя война. Война не только за мою страну, а за мой дом, за мой город, за мою улицу.